Короткий морской репортаж. Курортная. Белгород-Днестровский район. Одесская область, Украина. И море смыло пляж сегодня. Вот посмотрите, оцените. Необычная картина. Вот так и подмывается наш обрыв курортном. Волны 3 балла. И пляж водянистый уже, видите. Для детишек, конечно, это супер. Побультыхтаться. Температура морской воды сегодня плюс 25. А вот в таких вот лужицах уже на берегу, то там уже и до 30. Такие ванночки получаются. Вот как подбирается вода, видите? Вот такие волны. И пляжа становится меньше. Но это только когда волны. Но волны могут быть долго. Поэтому и постепенно вода отбирает вот часть суши. Вот такой необычный репортаж. А дальше уже Санаторский пляж. Там чуть пошире пляж. Его не заливает. У маяка, я уверен, там вода стукается уже в обрыв. Это точно. Но туда мы сегодня не пойдем. Поэтому вот отсюда, с центрального пляжа, репортаж Орешка. Ну и так идти, конечно, приятно по береговой линии. Одесса. Одесса сегодня наверняка. Белгород-Днестровский с нами здесь. Отдыхают много людей на пляже. Но я так думаю, что летние денечки тают, и людей будет становиться меньше, меньше, меньше и меньше. Вот сейчас дневное время. Так достаточно людей в море, детишкам радость. И мне также, конечно, я с удовольствием побультыхался в морской пенке. Это просто супер. И лиман затих, затаился. Там же село Приморское. Да, насчет рыбы нам местные также говорили, что, ну, Орешка уже рыбалки здесь давненько хорошей не было, так что тут подсыхают озера, там подсыхают озера пресноводные. Но море сегодня необычное, такое бушующее, бодрящее. И небезпечное, конечно, небезпечное. Так что за детьми максимум внимания, ну и вам, взрослые, также не употреблять, не злоупотреблять. Дно волнистое, кстати, также тяжело устоять. Подбрасывает, подкидывает вода. И дно неровное, морское. А вот для пацанвы эти лужицы морские, чистенькие, свеженькие, просто класс. Такой репортажик от Орешка небольшой сейчас. Также релаксово. Ненадолго говорю вам до свидания. Ждите, смотрите. Репортажи интересные, свежие, онлайн, морские. Уже релакс есть, очередной выпуск. Сегодня смотрите. И морской проект Орешка продолжается. Продолжаем. Хорошего морского всем настроения. Ну и здесь классное все. Бычки жареные. Вкуснятина. Оригинальная палаточка, да? Не видел я еще такой. Просто чудо. Хорошо, давайте, до побачення.
курортное. Райское место для отдыха.